Да ногой переломи, блин. Ну да, только крепко держится. Я тоже пробовал. Крепенько. Где-то тут. О, наконец-то. Ну прыгай. Сиди, не манди в ресторане. А вот это так будет. Я не думаю, это там понятно. Как ты называешь? Да. Что за такое покусила? Покусила. Ты не там снимаешь, Петя, там покусила.